Милиционер тормозит автомобиль, требует у водителя документы и начинает ревизию машины. Не везет ли ничего опасного, Если аптечка, работают ли стопы. Стандартная схема милиционера – докопаться до причины. А вот и она. Почему вы находитесь на пешеходной зоне? Ну, по определенные обстоятельства, да, есть небольшие порушения. Будем оформлять протокол? Чи? Ну, нет вопросов, если порушил, значит протокол. Чем уже договоримся? Ну... Тут такое понятие. Я, в принципе, не даю хабари никогда. Водитель до последнего стоит на своем, ведь у него на лобовом стекле наклеена наклейка «Я не даю взяток». Это намек на то, что денег гаишник не получит. Но все же автомобилист достает кошелек и дает деньги. Купюра не настоящая. 0 гривен и с надписью «безвзяточная». Но так как милиционер взял взятку, то сразу появляется СБУ и арестовывает гаишника. Я ходив консультуватись до доїсників, які там стоять. А, а вони, порад, ні, вони попросили без гривню. Вони казали, що було б класно її дарувати при оформленні протоколу. Олександр уже 20 років за рулем, мужчина признається, взяток принципіально не дають. но вот подобних случаях з міліціонерами много. Питання проїзду на світофор мене зупинили, хоч я проїхав там на останнє зелене світло. І люд... Представник ГАІ довго домагався мене переконати, що я порушив. Я довший час йому пояснював, доводив, в мене були свідки і так далі. В кінці кінців до нього підійшла його інший співпрацівник і, махнувши йому, кивнувши, сказав, що ну скільки ти з ним будеш возитися. Ми вже десяток таких пропустили, давай, хай їде. Активисты считают, что подобную наклейку «Я не даю взяток» нужно клеить всем автомобилистам. И придерживаться этого правила должны не только водители, но и милиционеры. И, возможно, тогда смерти на дорогах станет меньше. Ведь по статистике в дорожно-транспортных происшествиях каждый год в Украине гибнет около пяти тысяч человек. Не бійтеся оформляти протокол, тому що дуже часто, майже в половині відсотків протоколі є незаконні за надуманими порушеними правилами, тому їх легко потім буде оскаржити в суді. Тому, будь ласка, не бійтеся оформлення протоколів, навіть якщо ми говоримо про нову країну, краще заплатити штраф, аніж платити хабар, щоб через цей потім хабар хтось постраждав. Активисты уверяют, что средняя статистическая взятка 200 гривен, но с сегодняшними ценами она достигает 300-400 гривен. В отличие от зарплаты, пенсии тут индексация уже произошла автоматически. Катерина Сметана, Вячеслав Добровольский, Голос Юэй.